Я вижу призрак енота. Он с Клашом протонулся, но я почему-то тут вижу енотик. А ну пошевелись. Скажи мяу. Ну, буду тебя учить кошачьему языку. Енотик. Я даже вышел из игры. Вышел из игры, а я тут вижу енота. Я тебе покажу потом. Но это правда ничего не могу сделать. Я кликаю по нему и. и ну, привидение есть привидение можно я потанцую возле твоего привидения? Вот какой-нибудь, например, боевой танец Ферры как раз подходит. Так, F12 надо убрать, вот все. Боевой танец Ферры возле призрака Енота. Есть Ну да, ну да. А он стоит и ничего не может делать. А енотик тут стоит. Я не знаю, что это зубак. Ну, ты просто заморозился тут. Потому что, наверное, наверное, потому что мы с тобой сочетались с браком, ну этим сделали. с сделали. То есть енот не может просто так бросить кошку на, на вражеской территории. Тут же страшно. Всякие западники могут прийти там, убить ни за что. Да? Да. Никого не трогали, паков не было. Чем надо было нас убить, я не понимаю. Только потому что мы красненькие. А, это типа спортивный интерес. Там уже не типа, не спортивный, не здоровый интерес. Ну, ему наукница как минимум на ютубе. И, и на стоп-моушен можно посмотреть, какие там ники были. По-моему, было четверо, да? Ну да. Ну, вот. Я потом на стоп-кадре рассмотрю, какие ники будут и потом и мстить, когда вырасту и оденусь. И соберу большую армию. Приду и буду убивать. Немножко убивать.